Вечер добрый, друзья. С вами Макс Печнов. Хочу немножко рассказать о своей террасе. Вы задаете вопросы, что и как тут сделано, с чем я столкнулся, что мне понравилось, что мне не понравилось, чтобы, наверное, вам учиться на моих ошибках. И это, в принципе, я считаю правильно. Ситуация такая. Есть вещи, которые при проекте хочется сделать как-то определенно, но потом, когда что ты делаешь, понимаешь, что или размер не такой комфортный, или еще что-то. Вот она, терраса. Вот. Или, ну, так сказать, реальность не такая получилась, как было ожидание от этой реальности. Вот, смотрите, это купель. Ее делали совместно с производством Дмитрия Глушакова, бани-бочки. Вот, то есть хотели сделать купель удобную, крепкую и минимизировать текучесть ее. То есть каждая купель, которая делается любым абсолютно производителем, она течет. Единственная разница в том, что насколько она течет, насколько это критично получается для использования ее. Материал дерева, оно живое, соответственно, использование разной древесины, разной оснастки, там кто-то использует клей, кто-то еще что-то, дают разный эффект в плане того, что какая-то будет больше пропускать воду, какая-то меньше. Ну и, соответственно, руки того человека, который собирал эту купель, тоже немаловажный фактор. Мы хотели добиться того, чтобы она была более удобна в том плане, что вот смотрите, угол купели, он не 90 градусов по отношению к полу. Не 90 градусов. То есть сидеть спине, опираясь на спинку купели, получается удобней. Плюс то, что она конусная, зажимается, она намного лучше вот этими обжимными кольцами, и текучесть у нее меньше. Но, к сожалению, хочу сказать, что вот эту купель нам пришлось перебирать. То есть мы ее сначала сделали, пользовались ей где-то год, потом, боюсь соврать, но где-то месяца два вообще не трогали ее, ни воду не заливали в нее, ничего, ну и она рассохлась. После этого, ну, в принципе, все производители купелей говорят, рекомендуют, точнее, что воду наливать надо время от времени туда, чтобы там влажность была на уровне. А у нас получилось, что мы ей не пользовались летом, когда было жарко, она рассохлась как раз. Вот, и потом уже воду в себя не набирала вообще, то есть там больше 10 сантиметров было невозможно набрать. Вот, то есть ее полностью перебирали, после этого некоторые размеры сделали по-другому, вот, то есть она стала меньше в диаметре на 5 сантиметров, наружный диаметр у нее 1900, вот, то есть купель большая, это, если не соврать, вроде бы 2,5 куба получается, или 3, может, куба, ну, много воды, вот, и на сегодняшний день я ей доволен, но уже, так сказать, желание, чтобы дальше пользоваться купелью деревянной, у меня оно отсутствует. Я объясню почему. То есть на сегодняшний день, после того, как увидел и пользовался, ну и сейчас мы их, в принципе, производим, баны и чаны, я понял, что мне больше он нравится по душе, нежели купель. Ну и плюс еще у себя на террасе просто это место теперь хочется использовать по-другому немножко. То есть эта купель отсюда с моей террасы через время будет демонтироваться. Вот. И будет установлен банный чан не здесь, на улице, там в другом месте, я потом про него расскажу. Вот. То есть у купели есть свои особенности. Я не буду сейчас это в этом видео рассказывать, а потом буду сравнение банного чана и купели как раз разъяснять, растолковывать, в чем нюансы. Вот. И вы все узнаете. Так, переходим дальше. Камин. На видео, конечно, здесь вам бликует все, к сожалению. У меня картинка более красивая получается от огня.
Вот, это самый первый камин. Называется гриль-камин. Он создан для того, чтобы от него греться, на нем жарить какое-либо мясо, точнее не мясо, а какой-либо продукт. Это может быть что угодно: овощи, мясо, фрукты, рыба там и так далее. Вот. И, ну, как иметь его как декор вот такой тоже на террасе у себя. Вещь универсальная. За время использования были выявлены некоторые ошибки при, так сказать, планировании и производстве этого гриль-камина. Это был самый первый. Ну и, соответственно, я его ставил, как всегда, у себя, потому что не хочу, чтобы потом говорили, что я тут что-то не додумал. Я лучше у себя ошибусь, а потом кому-либо, ну, будет предложено уже готовое изделие. Вот, но именно с этим камином у нас была ситуация такая. Я, в принципе, не хотел вообще их ставить на поток, то есть не было такого желания. Вот, и потом уже друзья, которые приходили сюда, видя в действии его, говорят: Макс, надо тебе его предлагать, потому что вещь классная, и почему бы и нет. Если у тебя получится это реализовать качественно и за разумные деньги, то выставляй людям, кому надо, тот возьмет, ему понравится и тоже будет доволен, как и мы, говорит, и ты, и так далее. Вот. Смысл такой. Так как это первый камин, в нем было несколько ошибок. Во-первых, вот смотрите. Видите такое небольшое темное пятно на камнях? Вот оно. Это за несколько лет появилась вот эта подкопченость. Почему? Потому что на выходе, я, наверное, не смогу показать, вот там нет языка. Ну, точнее, языка того, который будет именно справляться с должной тягой во время того, пока камин еще холодный. То есть он подымливает иногда во время растопки. Вот. И вот за несколько лет образовалось вот такое пятнышко. Это первая была проблема, которая уже решена на серийных каминах. Вот. Вторая проблема — это то, что не была учтена до конца нагрузка сетки. Сейчас я вам ее попробую продемонстрировать. Тут на камере, наверное, не видно. Но смысл в том, что вот здесь имеется такой горб. То есть она сюда немножко вышла, может быть, сантиметра на 2, на 3. Почему так получилось? Потому что не думали, что настолько сильно камни выдавят, ну, будут садиться и выдавят сюда сетку. Вот, и получится вот такой горб. Просто не могли это учесть, потому что не знали, что так получится. Вот видите, сверху камней вот здесь не хватает. Они как раз просели вот сюда со временем, ушли. И мы сюда даже не добавляли, потому что уже поняли, что будем это переделывать. То есть у меня в планах, вот опять же сейчас стою назад, в планах вот это все разобрать, для того, чтобы часть зашить блокхаусом, здесь оставить нишу, кассету с гриль-камином, габионом, вот, потому что здесь будет место отдыха, которое уже не нуждается в должном таком большом проветривании. То есть из-за того, что мы планировали здесь купель вот эту, мы из-за этого ставили вот эту стенку, которая проветривается очень хорошо, чтобы здесь не было сырости. Вот. Так как сейчас будем переделывать, здесь будем вот это место зашивать. И вот, ну, задняя сторона, там она сейчас еще не сделана, тоже будет зашиваться. То есть останется вот здесь вот так вот, как на наших готовых сейчас гриль-каминах, как на террасах, вот, которые на выставках. Такая вот ниша, да, вот такая вот кассета. Вот. То есть вот эти вот две проблемы, это отсутствие должного вытягивания, пока холодный камин, дыма, она уже исправлена. И плюс то, что здесь уже сделаны по-другому некоторые вещи, в плане того, что количество стяжек между габионом рассчитано по-другому, и теперь этого достаточно будет для того, чтобы вот так вот ее не деформировало.
Вот. Так, дальше. Дальше это... про вот эти стулья очень хочется рассказать. Эти стулья делает тоже Дмитрий Глушаков. Вот. Я когда первый раз их увидел, мне они очень понравились. Когда я на них сел, я не захотел вставать. Вот, честно скажу, я в своих роликах не хочу как-то делать из этого какую-то рекламу. Это правда. То есть прийти, посидеть на выставке, там, где есть у него эти стулья, вы можете прийти, их не обязательно покупать. Вы сами поймете, что они очень удобные. Вот, и они складные, то есть их можно использовать и на открытом воздухе на улице, например, под солнцем, чтобы загорать сидеть. Можно занести вот так на террасу, а можно сложить и аккуратно поставить к стеночке или в уголок куда-то. Они мало места займут. Так, вот эта мебель у нас. Это обеденный стол. То есть это как бы наша летняя кухня получается. То есть стол и две вот эти вот лавочки. Это наше производство. Вот как раз основа из металла, труба 60 на 60. Вот, и доски. Это террасная доска, покрыта яхтенным лаком. Вот, точно такая же террасная доска, как и здесь, только она вот сейчас грязненькая. Собака бегает, он следы оставляет. Вот, дальше. Вот это сама летняя кухня. Здесь нюанс у нас какой. То есть подведен газ. Все трубы коммуникации спрятаны в габион-каркасе вот в этом. И уходят туда под террасу. Вот, то есть подведен газ на 2 конфорки. Этого достаточно, чтобы, например, летом, сидя здесь, кушая что-то, можно приготовить, можно разогреть. Вот. Пожарить, сварить. Так, ну это ниши. В данном случае там стоит у нас какая-то музыка. А здесь можно еще снизу. Ну, сделано так, чтобы туда ставить какую-то утварь. Вот. И раковина, соответственно. Вот. Это светильничек. Тоже самостоятельно сделанный из бревна. С такого клееного бревна. В него врезан свет. Так, потолок. Вот смотрите. Потолок будет зашит полностью вагонкой. Вот здесь. С правой стороны, вот вы еще видите, не доделан. Это дом непосредственно. Не доделан фасад. Потому что поняли, что когда начали строить террасу, поняли, что нужно еще коммуникации, некоторые инженерные сети провести. И решили сделать это все по фасаду и зашить это потом тоже блокхаусом. Вот. То есть в данном случае у нас процесс идет. Мы, в принципе, не торопимся никуда. Хотим сделать уже как положено. Вот. Дом из газобетона, он стоит на плите. Так, сейчас хотелось бы немножко рассказать про то, как... Так, прошу прощения. Про то, как реализованы компенсаторы соединения террасы и дома на отдельно стоящем фундаменте на плите. Вот, то есть, на самом деле все просто. На самом деле все просто. Вот эта часть прикручивается к дому. Если вот эта нижняя часть, вот эта, она идет уже на брус, который крепится на террасе. Если вдруг какое-то движение дома будет, то путем вот этого болта можно или поднять, или опустить. За, получается, 2 года не было ничего. Вот я замерял лазером. Как был уровень, так и есть. Вот. В будущем, когда фасад будет зашиваться, здесь будут оставлены декоративные лючки, которых видно не будет. Но если надо будет... Ну вот видите, я розетки здесь сразу установил. Бывает, на улице нужно иногда, чтобы был выход. Вот. И получается, там будут лючки. Так, это у нас мебель. Обычная террасная мебель. Здесь нету никаких таких особенностей. Но скажу так. Вот эта вещь очень нужная. Вот прям очень. То есть это у нас такой летний уголок, когда, например, жарко на улице, невозможно на солнце находиться.
печет голову, а посидеть, пообщаться с детьми, с друзьями, ну, с семьей, с друзьями, очень даже классно, потому что часть солнечных лучей закрывает, ну, которые сбоку закрывают вот это вот декоративные панели, это сделано из металла, это плазменная резка. Вот. И попить здесь чайку, посидеть или каких-то прохладительных напитков очень классно. То есть не жарко, не дует сильно ветер. Вот, но при том, что также тепло, свежий воздух, ну как бы не дома находиться. Вот, то есть у нас вот это получается выход на террасу, вот эта дверь. Вот здесь мы вышли, как бы вон там кухня, да, видите. Вот, вышли и, пожалуйста, здесь вот такой уголок. Вот. Вот такой уголок. Чтобы попить чайку, поесть фруктов. Так. Сейчас я покажу, как с улицы все это выглядит. Это бассейн, который мы тестируем тоже с печкой. Он будет ждать морозов. Вот, на улице получается вот так. Вот это получается стеклопакет. Стеклопакет, это тоже стеклопакет. А здесь уже открытое пространство. Вот, благодаря камину, вот там вот за столом сейчас сидеть тепло. Вот честно. Вот. Камин горит. Искр нету. Вот. Терраса общей площадью получилась в районе 80 квадратных метров. Вот. Такая терраса. По периметру сделан тоже из габиона сетки. Вот так вот закрыт фундамент. Очень классная вещь. И, соответственно, также вот реализовано крыльцо. Вот. Так что вот я уже вот здесь вот сейчас стою, и мне прям тепло. Вот прям тепло. Очень. То есть камни вот эти прогреваются. Жар идет достаточно активный с самой топки. Вот. Это временная дровница, мы ее уберем. Топим мы сейчас пока вот остатки со стройки, всякие обрезки досок вот такими вот досками, так сказать, и почищаем. Что такое с камерой? И почищаем то, что у нас на территории осталось после стройки. И заодно получаем удовольствие от камина. Вот примерно как-то так на сегодняшний день. В будущем я постараюсь рассказать более конкретно по какие-то вещи, более точно. Вот. Ну, собственно, все. Всем спасибо. До свидания. Делайте свой уют, так сказать, продуманно, качественно, чтобы вам потом радоваться, наслаждаться и в дом свой приходить с большим удовольствием. Всего доброго.